Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Patitanam pavanebhyo Vaishnavibhyo namo namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're on chapter 11 of the Nectar of Devotion. Chapter 11 is entitled Aspects of Transcendental Service. Мы читаем «Нектар преданности», главу 11, которая называется «Аспекты трансцендентного служения». So in this chapter, Rupa Goswami is discussing the three highest kinds of devotional service. И в этой главе Рупа Госвами описывает высшие аспекты трансцендентного служения, преданного служения. First of all, dasyam, which is servitorship, and then sakyam, which is being the friend, and then Atmanivedanam, surrendering everything. Прежде всего, он описывает дасьям служение, затем сакхьям, дружеские отношения, и Атманиведанам, предание, полное предание себя. So we heard about servitorship. И мы прочитали пункт о служении. You know, sometimes we think that, oh, yeah, I'm doing service for Krishna, so I'm the servant. I'm doing the highest kind of devotional service. Иногда мы думаем, вот если я сделал какое-то служение, мы думаем, о, я служу Кришне, я занимаюсь высшим служением Господу. But Rupa Goswami describes the meaning of servitorship. Being the servant means constant engagement in the service of the Lord. Но Рупа Госвами объясняет истинный смысл служения. Служение — это значит постоянное задействование себя в служении Господу. So, it's actually an advanced level of devotional service. И в действительности оно существует на очень возвышенном уровне преданного служения. So, we heard about how if we simply do duties according to the Varnashram, that is not actually considered pure devotional service. И если мы просто выполняем обязанности в рамках системы Варнашрамы, то это на самом деле не означает, что это чистое преданное служение. Because that is you're doing something out of a sense of duty. That my duty as a brahmana is to do this, or my duty as a vaishya is to do this. Поскольку эта деятельность подразумевает, что вы делаете что-то из чувства долга, я делаю это благодаря тому, что это долг брахмана. Я делаю то, поскольку это долг кшатрия и так далее. But actually, servitorship means simply doing for the pleasure of Krishna. Но на самом деле служение — это то, что мы делаем для удовольствия Кришны. So the same way householder devotees, they may perform different Vedic duties, they should do it for Krishna's pleasure. И то же самое касается и домохозяев. Они должны исполнять различные ритуалы, ведические ритуалы для удовольствия Кришны. So one who is actually a devotee,
doesn't have any interest in sense gratification. И тот, кто в действительности является преданным, у него нет никакой заинтересованности в удовлетворении своих чувств. We simply know Krishna is the master and I'm his servant. Мы просто знаем, что Кришна мой господин, а я его слуга. And it means we have to use also body, mind and words for the service of Krishna. И это значит, что мы должны использовать свое тело, ум и слова для служения Кришне. So we often do service with our body, but we may not use our mind, we may not use our words. Очень часто мы выполняем служение только телом, но при этом не задействуем свой ум и свои слова. But to actually come to this level of being the servant of Krishna, that means to use everything, use the body, the mind, and the words all for the service of Krishna. И чтобы по-настоящему выйти на этот уровень служения Господу, нужно задействовать все — тело, ум и слова. Yeah, there's a verse like that, which is stated in the Srimad Bhagavatam. Есть. Ihayachya haryadashe karmana manasagira nikilaspapiya vastastu jivan mukta sa uchate. That a jivan mukta, a liberated soul, is one who uses the body, mind and words in the service of the Supreme Lord. И в Шримад Бхагаватам есть подобный стих, который говорит, что дживан мукта — это освобожденные души, которые задействуют свое тело, ум и слова в служении Господу. So to engage in devotional service in the mood of being the servant, we can see it's not such an easy thing. We recommend, first of all, to begin with hearing and chanting. И заниматься преданным служением, на этом уровне, это не очень, не такая уж и простая вещь. И прежде всего мы рекомендуем начать со слушания и воспевания. And as our hearing and chanting improves, then our remembrance of Krishna will also come about. И как только наше чтение и наше слушание и воспевание станет лучше, то и наше памятование также улучшится. So coming to the stage of being the servant of Krishna is a high level of devotional service, and even higher is to do devotional service in friendship. Таким образом, выйти на уровень преданного служения Господу – это достаточно высокий, высокая ступень, но выше нее находится преданное служение в дружеских отношениях. So now Rupa Goswami is going to describe devotional service in friendship. И сейчас Рупа Госвами ниже описывает преданное служение в дружеских отношениях. Go ahead. Преданное служение в дружеских отношениях бывает двух видов. К первому относятся те случаи, когда преданный выступает в роли близкого слуги Господу, твердо веруя в преданное служение. А ко второму, когда он играет роль его доброжелателя. Преданный, твердо верящий в преданное служение Господу, неукоснительно соблюдает все правила и регулирующие принципы, ни на минуту не сомневаясь в том, что так он обретет трансцендентное существование. Второй вид дружбы в преданном служении — стать доброжелателем Верховной Личности Бога. В Бхагавадгите говорится, что своим самым дорогим слугой Господь считает проповедника. Для Кришны нет никого дороже тех, кто несет сокровенное послание Гиты людям. Okay, so devotional service and friendship is in two different categories. И преданное служение в дружеских отношениях бывает двух видов. One is to be the confidential servant of the Lord. И один из них — это роль близкого слуги Господа. And the other is to act as the well-wisher of the Lord. А другой вид — это доброжелатель Господа. So, devotee will follow the rules and regulations. If a devotee has confidence in service to Krishna,
then he will follow all the rules and regulations. И если преданный имеет близость служения Господу, близость с Господом в служении ему, тогда он следует всем правилам и предписаниям. And by following the rules and regulations, he will come to the transcendental platform. И благодаря этому следованию правилам и предписаниям он выйдет на трансцендентный уровень. So this is the first level. This is to act as a servant, confidential servant of the Lord. И это первый уровень, первый вид, действовать в роли близкого слуги Господа. Then the second type of devotional, of being second type of friendship, is to be the well-wisher. И второй вид дружбы – это быть доброжелателем Господа. So Prabhupada then talks about a preacher, somebody who's preaching the message of Krishna consciousness. И здесь Шрила Прабхупада говорит о проповедниках, о тех, кто проповедует сознание Кришны. And Prabhupada quotes from the 18th chapter of the Bhagavad Gita, where Lord Krishna says that one who is preaching this knowledge of Bhagavad Gita is the most dear to me. И далее Шрила Прабхупада приводит цитату из Бхагавад-гиты, из 18 главы Бхагавад-гиты, где Господь говорит, что нет никого дороже для Господа, чем те, кто несет сокровенное послание Бхагавад-гиты. Yeah, 18th chapter, towards the end, Lord Krishna says, Nachatas man manusheshu kaschin me priyakritamaha. That there's no one more dear to me than the person who is teaching and preaching this message of the Bhagavad Gita. В конце 18 главы Господь говорит, что для меня нет никого дороже, чем тот, кто несет, кто учит и проповедует учение Бхагавад Гиты. So, just by teaching the message of Bhagavad Gita, we can become very dear to Lord Krishna. И просто обучая кого-то посланию Бхагавад-гиты, мы становимся очень дорогими для Господа Кришны. And there's nobody more dear than that person who's teaching. No one who is as dear to the Lord as that person who's teaching the Bhagavad Gita. И нет никого столь же дорогого для Господа, как тот, кто проповедует послание Бхагавад-гиты. Go ahead. Махабхарати Драупади говорит: «Дорогой Говинда, ты обещал, что твоих преданных никто не сможет одолеть. Я верю в это, и потому во всех своих мытарствах просто помню о твоем обещании и только этим живу. На долю Драупади, ее пятерых мужей, братьев Пандавов, выпало много несчастий, виновниками которых были их двоюродный брат Дурьодана и другие. Эти испытания были так суровы, что даже Бишмадева, который всю жизнь оставался брахмачари и к тому же был великим воином, порой не мог удержаться от слез при мысли о них. Его все время удивляло, что Пандавы, несмотря на всю свою праведность, несмотря на то, что Драупади, по сути дела, была богиней процветания, а Кришна их другом, вынуждены были терпеть такие жестокие лишения. Однако все эти жестокие испытания и мытарства не могли обескуражить Драупади. Она знала, что в конце концов она и ее мужья будут спасены, так как Кришна был их другом. Okay, so Prabhupada or Rupa Goswami is giving an example of somebody who is serving Krishna in friendship. And he gives an example about Draupadi. И здесь Рупа Госвами приводит пример того, кто служит Господу как друг. И он дает нам пример Драупади. Драупади is quoted as saying how Krishna said in the Bhagavad Gita, Kuntiya priti janihi name bhakta pranashyati. That Lord Krishna had said in the Bhagavad Gita to Arjuna, that declare it boldly, my devotee will never vanquish. И Драупади, по сути, говорит то же, что и Кришна говорит Арджуне в Бхагавад-гите. И он говорит, провозглашая повсюду, что мой преданный никогда не погибнет.
So Draupadi said, I remember this statement and I know that you will keep your promise. И Драупади говорит, я знаю, что ты говоришь об этом, и я всегда помню о твоем обещании. So then Srila Prabhupada explains how Draupadi and the Pandavas, they suffered so many difficulties. И затем Шрила Прабхупада говорит о том, что на долю Драупади и ее мужей выпало очень много несчастья и страданий. Because of the envy, the quarrel between the sons of Dhritarashtra and the sons of Pandu, there was always problems for the Pandavas. И из-за ссоры между сыновьями Дритараштры и сыновьями Панды, Панду для последних всегда это создавало проблемы. At one point they were sent to live in a house of lack, and the house was set on fire, and people thought the Pandavas along with Kunti had all died in the fire. И, например, они их отправили жить в дом, который был сделан из забыла, как называется. Тритарана Прабху, подскажите, пожалуйста. Слово? Дом, из чего был сделан дом, который сгорел, когда Шелк. Я все слышу. Из чего? Шелок. Из шелока, да, дом из шелока, когда затем этот дом был подожжен. And then another time Bhima was given poison. И еще был случай, когда Бхиме дали яд. And then Draupadi was lost in the gambling match and they tried to rip off her cloth and make her naked. И затем Драупади была проиграна в игре в кости, и таким образом ее, в результате чего ее стали раздевать. And they untied her hair, they touched her hair and untied her hair. Распустили ее волосы. So they humiliated Draupadi, they tried to humiliate Draupadi. И они попытались унизить Драупади. But Draupadi is not bitter about this. She's remembering Krishna's promise that he would protect his devotees. Но Драупади не горевала об этом. Она помнила о том, что Кришна выполняет свои обещания, что он защитит ее. And we're told about how grandfather Bhishma was lamenting, he felt so sorry for them when he saw them suffering so much. И здесь также описывается, что насколько даже дед Бишма скорбел, глядя на их страдания. And although the Pandavas were very pious and very religious, still they suffered. И несмотря на то, что пандавы были так благочестивы и религиозны, тем не менее, они все же страдали. And Draupadi is like, she's not an ordinary woman, she's like a woman from the heavenly planet, she's like the goddess of fortune even. Даже несмотря на то, что Драупади не была обыкновенной женщиной, она была женщиной с райских планет, она была богиней процветания. And Krishna was their friend, but still they suffered. И даже несмотря на то, что Кришна был их другом, они все же страдали. So it was amazing to see that Draupadi was not affected by all of these difficulties. She didn't lose her faith. Но тем не менее, эти страдания не оказали на нее какого-либо влияния. Она не потеряла свою веру. She knew that Krishna was their friend and ultimately they would be successful. Она знала, что Кришна это их друг, и в конце концов все будет успешно. So this is a real test of one's friendship. И это действительная проверка дружбы людей.
Because if we have some difficulties, if we have some troubles, then we think, oh, Krishna's not helping me, Krishna's not taking care of me. Поскольку когда у нас возникают какие-то проблемы, мы думаем, о, Кришна не заботится обо мне, он не помогает мне. But Draupadi is not thinking like that. Draupadi knew Krishna was their friend. Но Драупади так не думала, она знала, что Кришна их друг. And she knows that in the end they will be successful. И она знала, что в конце концов все будет хорошо. Go ahead. Аналогичное высказывание есть в 11-й песне Шримад Бхагаватам 2.53, где Хави, сын царя Ришабхи, обращается к Махараджи Ними. «О царь, того, кто ни на мгновение не прекращает служение лотосным стопам Верховной Личности, служение, к которому стремятся даже такие великие полубоги, как Индра, и твердо уверен, что нет и не может быть ничего более заслуживающего поклонения и более желанного, чем его лотосные стопы, такого человека считают совершенным преданным». All right, so we're given another example, a statement from the Srimad Bhagavatam by one of the sons of Rishabdev. И здесь приводится цитата снова из Шримад Бхагаватам, где Хави, сын, в которой, которую говорит Хави, сын царя Ришабхи. Yeah, there were nine sons. Rishabdev had 100 sons, and over the 100 sons, nine of them were very great devotees, great preachers. У Ришабхадева было 100 сыновей, и 9 из них были великими преданными, великими проповедниками. And these nine preachers are known as the nine Yogendras. И они известны под именем 9 Йогендр. So here, one of them, Havi, is talking to Maharaj Nimi, because Maharaj Nimi had been asking the nine Yogendras questions. И один из них, которого звали Хави, он обращается к Махараджи Ними, поскольку тот задал вопрос девяти Йогендрам. So he's describing here, Havi is describing the nature of first-class devotee. What it means to be a first-class devotee. И Хави здесь описывает природу первоклассного преданного. Что значит быть первоклассным преданным? So he describes the constant engagement, that they're always engaged in the service of the Supreme Lord. И он говорит, что это тот, кто постоянно занят служением Верховному Господу. And that constant engagement means every moment is used for the service of the Lord. И постоянное служение — это значит, что человек использует каждое мгновение в служении Господу. And they're convinced that this is the best thing they can do with their life. И они считают, и они убеждены, что это лучшее, что они делают в своей жизни. That they don't desire anything else but that constant engagement in the service of the Lord. Они нет ничего лучше, чем постоянное служение Верховному Господу. Go ahead. Шри Рупа Госвами говорит, что преданный неофит, до некоторой степени развивший в себе любовь к Богу, безусловно является перспективным кандидатом на то, чтобы заниматься преданным служением. Когда же он утверждается в своем преданном служении, его непоколебимость становится сокровенной частью его служения. Okay, so now Rupa Goswami is describing a neophyte devotee. Здесь Рупа Госвами описывает преданного неофита. So neophyte is got a little, here's a little bit of love of God. У неофита лишь небольшая любовь к Господу. So he's qualified for making advancement, to become more advanced as a devotee. Но при этом он уже становится квалифицированным, чтобы продвинуться в как преданному. And when he becomes very fixed in his devotional service, then he becomes a, a, an
actually a real servant of the Lord. И когда он утверждается в своем преданном служении, тогда он становится действительным слугой Господа. Go ahead. Иногда можно видеть, как чистый преданный ложится в храме Господа, чтобы служить ему как близкий друг. Такое выражение дружеского отношения преданного можно считать раганугой, спонтанным проявлением бхакти. Регулирующие принципы строго-настрого запрещают лежать в храме Верховной Личности Бога. И тем не менее, такое проявление спонтанной любви к Богу можно отнести к категории преданного служения в дружеских отношениях. So now Rupa Goswami is describing something about the unusual behavior of the pure devotee. И здесь Рупа Госвами описывает необычное поведение чистых преданных. And he describes that sometimes a person may lay down in the temple in order to serve Krishna, in order to serve the Lord or the deity as a friend. И Рупа Госвами говорит, что иногда чистый преданный ложится в храме, чтобы служить Господу или божествам как близкий друг. So, just like, you know, you have a friend, you may lay down with them and talk to them, and you're very relaxed. Вы знаете, когда, например, у вас есть какой-то близкий друг, и вы можете рядом с ним прилечь, о чем-то поболтать, расслабиться. So some very advanced devotee may also do like this with the deity in the temple. И таким образом, подобным же образом, какие-то возвышенные преданные могут также лечь перед божеством в храме. So this is like, this kind of behavior is like raganuga bhakti, means spontaneous devotion. И такого рода поведение можно считать раганугой бхакти, спонтанной преданностью. Although it's an offense to lay down in the temple, you're not supposed to do it, but somebody may do it out of spontaneous love for Krishna. И хотя это действие лежать в храме, ложиться в храме считается оскорблением, и вы не должны делать этого, тем не менее кто-то это делает из чувств спонтанной любви к Господу. This devotional service may be considered friendship. In friendship. И такое преданное служение может считаться дружбой. So usually we think of friendship, the friend of Krishna is like Arjuna, he was a friend of Krishna. И обычно о дружбе мы думаем о таких отношениях, как у Арджуны с Кришной, поскольку Арджуна был его другом. Krishna said in the Bhagavad Gita, Bhaktosi me sakha cheti rahasyam hi etat uttamam. Krishna said, I'm speaking this knowledge of Bhagavad Gita to you because you're my devotee as well as my friend. И Кришна в Бхагавад-гите говорит Арджуне, я рассказываю тебе это знание Бхагавад-гиты, поскольку ты мой преданный и мой друг. And we see also in the 11th chapter, when Krishna shows the universal form, then Arjuna feels that he's been offensive to Krishna. И также мы в 11 главе Бхагавад-гиты можем прочитать, когда Кришна показывает вселенскую форму, то Арджуна чувствует, что он вел себя оскорбительно по отношению к нему. Arjuna said, sometimes I would lay down with you, we'd lay down together, and we would, sometimes I would we would eat together, and I would even sometimes joke with you. So I was being very intimate, but I was not showing you proper respect. И Арджуна сокрушается и просит прощения за то, что иногда он ложился рядом с Кришной и ел вместе с ним, и шутил вместе с ним, и вел себя как он очень близкий друг, и не выражал ему должного почтения. We know when Lord Krishna would come, Lord Krishna would personally go and touch the feet of Maharaj Yudhisthira, because Maharaj Yudhisthira was like his superior. И мы знаем, что когда Господь Кришна встречался с Махараджей Юдхиштхирой, он всегда подходил и касался его стоп, поскольку
Он считал его старшим. But at the same time, Maharaj Yudhisthira knew Krishna as the Supreme Personality of Godhead. Но в то же самое время Махарадж Юдхиштхира знал, что Кришна — Верховная Личность Бога. But Krishna was coming and respecting Maharaj Yudhisthira because Maharaj Yudhisthira was the king and Krishna wants to show the example to everyone that they should respect the king. И когда Кришна приходил и выражал почтение Махараджу Юдхиштхире, тем самым он хотел показать своим примером, что он выражает почтение царю. And Krishna would come and he would meet with Arjuna and he would embrace Arjuna because they were equals, they were like the same age, they were friends. Но когда Кришна виделся с Арджуной, он всегда обнимал его как друга, поскольку он как равного, поскольку они были друзьями. And Nakula and Sahadev, who are the youngest of the five Pandavas, they would come and they would touch the lotus feet of Lord Krishna. А Накула и Сахадева, они всегда, приходя, касались лотосных стоп Кришны, поскольку они были самыми юными из Пандавов. So in a sense, Krishna was showing respect according to the material calculation. И таким образом Господь Кришна показывал, как указывать почтение в соответствии с материальными стандартами. But the Pandavas all knew Krishna is the Supreme Personality of Godhead. He's the original Supreme Lord. И Пандавы все знали, что Кришна — Верховная Личность Бога, истинный Господь. But they would do this etiquette, they would follow the etiquette simply to show the example to everybody. Но они следовали этикету для того, чтобы показать пример всем остальным. Okay, so we've heard about servitorship and friendship. Now we're going to hear about surrendering everything. Итак, мы узнали о служении и о дружбе, и теперь мы переходим к пункту безраздельное вручение себя Господу. Go ahead. Вручение себя Господу хорошо описано в 11-й песне Шримад-Бхагаватам, 29.34. Господь говорит: «Того, кто полностью предался мне и полностью отказался от всякой другой деятельности, я беру под свое покровительство и защищаю его как в этой жизни, так и в следующей. Иначе говоря, я сам стараюсь помочь ему в его духовном развитии. Такого человека можно считать уже достигшим сашти, обладания богатствами, равными богатствам Всевышнего». В Бхагавадгите также подтверждается, что как только человек предается лотосным стопам Кришны, Кришна берет на себя заботу о нем и гарантирует ему защиту от всех последствий его грехов. Он также дает ему наставление изнутри, помогая быстро продвинуться к духовному совершенству. All right, so self-surrender, Atmanivedanam. With the example of the self-surrender, this is Bali Maharaj. Вручение себя Господу, Атманиведанам, и пример тому Бали Махарадж. He described in the 8th canto of the Srimad Bhagavatam how he surrendered everything to Lord Krishna. И в 8-й песне Шримад-Бхагаватам описывается, как он все отдал Господу. So, we have a quote here from the 11th canto, describing the benefit, how Krishna takes care of somebody who surrenders unto him. И здесь приводится цитата из 11-й песни Шримад-Бхагаватам, которая гласит о том, что насколько Кришна заботится о тех, кто предался ему. So Krishna said, if we've completely surrendered to him, then Krishna takes care both in this life and in the next life. Того, кто полностью предался Кришне, он заботится о таком человеке не только в этой жизни, но и в следующей. So Krishna wants to help that person to advance in. Таким образом, Кришна хочет помочь этому человеку продвинуться. And it mentions here that a person who has surrendered everything, that he gets all
material opulence, he gets all the opulences. Opulence is equal with the Supreme Lord. He enjoys that opulence. И такой человек, который полностью вручил себя Господа, обретает богатство, равное богатству Господа. There are different kinds of liberation in the spiritual world. There are four different kinds of liberation, which may be accepted by a devotee. Существует четыре вида освобождения, которые преданный может принять. There's one kind of liberation which is not acceptable by devotee, which is called Sayujya Mukti, or merging, or becoming one with the Supreme. So devotee will not accept that kind of liberation. И преданные не принимают такой вид освобождения, который называется Sayujya Mukti, слияние с Господом. But he can accept the four other kinds of liberation. Но преданный может принять четыре остальных вида освобождения. So one of the four kinds is mentioned here. Shashti means having equal opulences with the Supreme. И один из видов освобождения упомянут здесь, он называется Сашти, обладание богатствами, равными богатствам Господа. So if a person has surrendered everything, Krishna may give him that kind of opulence. И человеку, который отдал все Господу, Господь может даровать такого рода богатство. Of course, this means we're talking about when you go to the spiritual world. Конечно, мы говорим о том, что когда человек попадает в духовный мир. So then Prabhupada quotes a verse from the Bhagavad Gita, where Krishna talks about surrendering everything unto him. И здесь Шрила Прабхупада также приводит стих из Бхагавад-гиты, где Кришна говорит о вручении себя ему. Кришна says, Sarva dharmam parigyashna mamikam sharanam braja aham tvam sarva papebhyo moksha yashyani masuja. Krishna says, just give up all kinds of religion which are materially motivated and surrender to me, and I will give you protection from all sinful reactions, and do not fear. Кришна говорит, оставь все религии и просто предайся мне, я защищу тебя от всех последствий твоих грехов и от страха. So we may be worried that if I surrender, then who will take care of me? But Krishna promises, the devotee said, if you surrender everything to me, I will take care of you, I will protect you. И мы можем беспокоиться, если мы полностью отдадим себя Господу, то кто позаботится о нас? Но Кришна говорит, если ты вручишь себя мне, я позабочусь о тебе. We may be worried that, oh, I gave up some duties, I neglected some of my responsibilities. But if we have taken full shelter of Lord Krishna, then there's no sinful reaction. И мы можем беспокоиться, вот как же мне быть, если я оставлю все свои обязанности, но если мы полностью предаемся Кришне, то Он дает нам полное прибежище. Of course, we're talking about full surrender, complete surrender. Krishna also says in the Bhagavad Gita, as you surrender, I reward you accordingly. Ну и, конечно, здесь мы говорим о полном предании. Как Кришна говорит в Бхагавад-гите, насколько ты мне предаешься, настолько я тебе отвечаю. So we may only surrender half, or we may not surrender fully. So we cannot expect to get full protection. We may not surrender half? If we have not surrendered fully, we cannot expect to get full protection. И если мы не предаемся полностью, то мы не можем ожидать, что мы получим полную защиту. So Prabhupada also says that Krishna will give instruction from the heart. И Шрила Прабхупада также говорит, что Кришна даст наставление изнутри. Krishna says he's in the heart of all living entities.
and from him comes knowledge, remembrance, and forgetfulness. Кришна находится в сердцах всех живых существ, и от него исходит память, забвение и знание. So if a devotee genuinely desires to make advancement, Krishna will instruct him from the heart. Таким образом, если преданный искренне желает развиваться, то Кришна даст ему наставление изнутри. Of course, we have to be careful what is actually coming from the heart and what may be coming from our own mind. И здесь мы должны быть очень осторожны в том, что идет действительно из нашего сердца, а что идет из нашего ума. Therefore, it's recommended one should follow Sadhu Shastra Guru. И поэтому рекомендуется, чтобы человек следовал шастрам, саду и гуру. And if we feel some instruction from the heart, we should have it confirmed by Sadhu Shastra and Guru. И если мы получаем какое-то наставление из нашего сердца, то мы должны соотнести его с саду, шастра и гуру. Go ahead. Такая самоотдача, вручение себя Всевышнему называется атманиведаной. Разные авторитеты по-разному определяют «я» человека. Иногда это «я» приписывают духовной сущности, то есть душе, а иногда его отождествляют с умом или телом. Поэтому полная самоотдача подразумевает не только предание себя как души, но и отдачу на служение Господу своих ума и тела. Шрила Бхактивинода Такур написал в этой связи чудесную песню. В ней он вручает себя Господу, отдавая себя в его распоряжение с такими словами. «Мой ум, мои семейные дела, мое тело, все, чем я владею, я отдаю тебе для служения, мой Господь. Теперь ты можешь делать с этим все, что пожелаешь. Ты верховный владыка всего сущего, поэтому ты можешь убить меня, если будет на то твоя воля, а можешь оградить меня от всех опасностей. Все в твоих руках. Здесь нет ничего, что я мог бы назвать своим». Prabhupada is now discussing about the meaning of Atma, because self-surrender is called Atma-Nivedanam. So he explains Atma means the self. Здесь Шрила Прабхупада описывает значение слова Атма, поскольку вручение себя Господа называется Атма-Ниведана. И Атма — это значит Я. So the word Atma can be understood in different ways. It could be understood as the mind, or it could be understood as the body, or it can be understood as the soul. И слово «атма» может быть понято по-разному. Оно может быть понято как тело, как ум или как душа. So, full surrender is not just only surrendering oneself, but also surrendering the mind and also surrendering the body. И полное предание означает не только предание себя, но также это означает предание ума и предание тела. So Prabhupada then tells us about Bhaktivinoda Thakur's song. И Шрила Прабхупада рассказывает, говорит нам здесь о песне, которую написал Бхактивинода Такур. Бхактивинода Такур wrote many songs about the different processes of devotional service. Шрила Бхактивинода Такур написал много различных песен о разных видах преданного служения. So this is a song about full surrender. И эта песня о полном предании. And he had a book of songs. The book of songs is called Sharanagati, meaning surrender. И у него есть книга его песенник, который называется Шаранагати. So there are different ways in which we can surrender. Что значит, который описывает различные способы, с помощью которых мы можем предаться Господу. So Prabhupada quotes a song, Bhaktivinoda Thakur says, my mind, and said, my household affairs, my body, is that I surrender everything for your service. И здесь
Шрила Прабхупада приводит цитату из песни Бхактивинода Такура, в которой он говорит: «Мой ум, мои семейные дела, мое тело я отдаю тебе, Господь, для служения». I want to give everything for your service. Я хочу отдать тебе все для служения тебе. And if you want to kill me, you can do it. И если ты хочешь убить меня, то ты можешь сделать это. And if you want to protect me, it's up to you. А если ты хочешь защитить меня, то пусть так и будет. I am just surrendered to you. You're my authority. Я просто предаюсь тебе. Ты мой господин. Nothing is mine. Everything belongs to you. Здесь нет ничего моего. Все принадлежит тебе. So my body, my mind, my soul, it's all yours. И мое тело, мой ум и моя душа, все они принадлежат тебе. Go ahead. Шри Ямуна Ачарья в своих молитвах, обращенных к Господу, выразил ту же самую мысль. «Я могу находиться в теле человека или в теле полубога, мой Господь. В конце концов, это не имеет значения, ибо любое тело – всего лишь побочный продукт трех гун материальной природы, а я, владелец этих тел, вручаю тебя тебе». So now another quotation about surrendering. This is coming from Yamunacharya, who was a great devotee in the line of the Ramanuja or the Sri Vaishnavas. И здесь также приводится цитата на эту же тему, которую слова, которые произнес Ямуначарья из линии Рамануджа Ачарья или Шри Сампрадай. Ямуначарья had been a king previously. He had been a king and he'd enjoyed a lot of opulence, a lot of material life. But then, later on in his life, he gave up everything and he surrendered and became a very pure devotee. Ямуначарья был царем, и он наслаждался великой роскошью и богатством, но затем он стал преданным. So he's given this prayer, which Prabhupada has translated, that says, I may be living in a body as a human or a demigod. Whatever level of life, I don't care. I know it's just a body. Made up of the three modes of material nature. И здесь Шрила Прабхупада переводит слова Ямуначарьи, который говорит: «Я могу находиться в теле человека или полубога, но это не имеет значения, поскольку тело всего лишь побочный продукт гун материальной природы». So Ямуначарья said, I may be in possession of the body, but I'm surrendering myself to you. И Ямуначарья говорит, я могу быть, I may be on the body level. I may be the owner, I may consider myself the proprietor of this body, but I'm giving this body to you. И Ямуначарья говорит, я могу считать себя владельцем этого тела, но однако я отдаю его тебе. So Ямуначарья, although he had been the king, and then he became in charge of the temple, and he was, he had so many things were his property, but he gave everything for the service of the Lord. Ямуначарья был царем, и затем он был руководителем храма, и он имел много собственности, но все это он отдал Господу, вручил Господу. Go ahead. О том, как преданный отдает Господу свое тело в процессе атма неведанной, говорится в Хари Бхакти Вивеке. Преданный говорит: «О мой Господь, проданному животному не нужно думать о идее крови. Так и я, вручив тебе свое тело и душу, больше не беспокоюсь о поддержании своего существования». Иначе говоря, преданный не должен беспокоиться ни о том, как прокормиться самому, ни о том, как содержать свою семью.
Если человек действительно отдал свою душу и тело Богу, он всегда должен помнить, что ему нужно беспокоиться только о том, как всегда оставаться занятым служением Господу. Okay, so offering the body, this is very nice. Hari Bhakti Viveka describes here how the devotee offers the body to the service of the Lord. И Хари Бхакти Вивека описывает, как преданный вручает свое тело ради служения Господу. And gives a very nice example, just like when you have an animal and you may sell the animal. So the animal, you sold the animal in the marketplace, it becomes the property of another person. И здесь приводится замечательный пример. Когда у вас есть какое-то животное, и вы продаете его на рынке, и таким образом оно становится собственностью другого человека. Just like, you know, you may purchase a cow, or you may purchase some elephant even. You go in the marketplace, you purchase them, they become your property. The animal cannot refuse, he has to do whatever you say. Например, вы идете на рынок и покупаете корову или слона, и животное не может отказаться, оно вынуждено делать то, что вы скажете. The animal cannot say, no, I'm not going to go to live with him. Животное не может сказать, нет, я не пойду и не буду жить с ним. So the same way the devotee shouldn't be concerned about his, about the maintenance, about how we're going to live, how we're going to maintain our life. И таким же образом преданный не должен волноваться о том, как он будет жить, как он будет поддерживать свою жизнь, свое существование. Just like you may have a family, so if you, the animal also has a family, but the animal cannot stay with its family. You have to sometimes you will sell the cow, and they will leave their family. Например, у нас есть свои семьи, у животных тоже есть свои семьи, но они не могут постоянно оставаться рядом с ними. Например, вы можете продать корову, и она уже разлучена со своей семьей. So surrender means that we're only thinking about our duty as a servant to give service to the Supreme Lord. И предание это значит, что состоит в том, что наша обязанность отдать себя Господу как служение Ему. We don't worry about the material body. Мы не беспокоимся о материальном теле. Go ahead. Шрила Рупа Госвами говорит, что преданное служение в дружеских отношениях и преданное служение в полной самоотдаче — это два сложных метода, поэтому такие взаимоотношения с Господом встречаются крайне редко. Эти два метода могут практиковать только очень продвинутые преданные. Таким образом, самоотдачу, сопровождающуюся искренней эстетической преданностью, можно увидеть лишь очень редко. Для этого человек должен полностью отдать себя в распоряжение Господа. All right, so we should understand the position of performing devotional service in friendship and in self-surrender. Таким образом, мы должны понять, что такое преданное служение в дружеских отношениях и предание себя. I was explaining today at the beginning, I was talking about being the servant. I said being a servant of Krishna is an advanced level of devotional service. И сегодня я начал с того, что объяснил, что значит заниматься служением Господу. But even more advanced is to do devotional service in friendship or in full self-surrender. И служение Господу — это очень продвинутый уровень, но более продвинутый уровень — это служение Господу в отношениях дружбы и в полном предании себя. To actually become the friend of Krishna, to take up that mode of friendship to Krishna, you have to come to the level of spontaneous devotion. И чтобы в действительности выйти на уровень дружбы с Кришной, человек должен выйти на уровень спонтанной преданности. Prabhupada mentions it's only for advanced devotees could we,
Can you even think about being Krishna's friend? И Шрила Прабхупада здесь говорит о том, что только продвинутый преданный может думать о том, чтобы стать другом Кришны. And to surrender everything, that is a very, very special, very difficult thing to do. И полное вручение себя Господу — это нечто очень-очень особенное, то, что очень тяжело сделать. And that surrender, there should be the mood of pure loving devotion. И это предание должно быть настроением чистой любовной преданности. There shouldn't be any regret that, oh, I'm giving up everything, Krishna's taking everything, I have to give everything to Krishna. There shouldn't be any hankering or lamenting. И не должно быть никаких сожалений и скорби о том, что, о, я все отдал Кришне. But one should be very happy, should be in ecstasy that I'm so fortunate, I can give everything to Krishna. Но человек должен быть в экстазе от того, что, о, я настолько счастлив, что я отдал все Кришне. And similarly, to become the friend of Krishna, you have to be worthy to be a friend of Krishna. И подобным же образом, чтобы стать другом Кришны, вы должны быть этого достойны. Just like we may want to have some friend, but we have to have something in common with that person to make friendship. Например, если мы хотим стать кому-то другом, но для этого нам нужно иметь с ним что-то общее ради создания дружбы. It's not such an easy thing to become the friend of someone like Krishna. Не так-то просто стать другом того, кто подобен Кришне. We know in the material world, just to make friends with other people can be very difficult. Мы знаем, что даже в материальном мире завести дружбу с кем-то очень сложно. So it's not an easy thing to become Krishna's friend. И уж тем более не так-то легко стать другом Кришны. Okay, so we will stop there. И здесь мы сегодня остановимся. We will ask if there are any questions. Есть ли какие-то вопросы? Yes, there are some questions in the chat. Харе Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные, примите мои смиренные поклоны. На прошлой лекции мы читали о том, что освобожденными считают даже те, кто не занимается преданным служением, а только желает этого. Это значит, что если человек не занимается никакими видами преданного служения, ни слушанием, ни воспеванием и так далее, он все равно может достичь освобождения. В каких случаях это происходит? Спасибо. Hare Krishna Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble obeisances. In the previous lecture, we read that even those who are not engaged in devotional service, but only desired, are considered liberated. This means that if one doesn't engage in any kind of devotional service, neither listening nor chanting and etc., one can still attain liberation. In what cases does this happen? Thank you. Well, there are different processes by which one can be liberated. The general process is by sadhana bhakti, but another process would be by mercy. Есть различные способы, с помощью которых можно получить освобождение. Один из них — это садхана бхакти, а другой способ — это милость. So one may get special mercy from another devotee, and this way become liberated. То есть человек может получить особую милость от другого преданного и таким образом стать освобожденным. So devotee asked Prabhupada, what does it mean to get mercy? Prabhupada said, just like somebody may come with to you and offer you $1,000,000, they may say, here, take it. So
with special mercy. But it does not happen very often. И преданные однажды спросили, а что такое милость? И Шрила Прабхупада ответил, это подобно тому, как кто-то приходит к вам и говорит, вот, возьми $1,000,000. То есть это не происходит часто. We should understand to get mercy is very, very rare. So more you have to expect to do sadhana. И то есть мы должны понимать, что такого рода вещи, как милость, они не являются нам часто. И поэтому лучше идти по пути садхана. But at the same time you should understand that there is such a thing as mercy. Но в то же самое время вы должны понимать, что есть такая вещь, как милость. Okay. Any other? Does that answer your question? Yeah, Vrajarani Mataji, вы хотели спросить. Hare Krishna. Все слава Шри Прабхупаде, Гуру Махарадж преданный, примите смиренные поклоны. Сегодня говорили о том, что Кришна защищает своих преданных сам. Хотела уточнить по стихам с первой песни, 1.8.9 и дальше по стихам, про ситуацию Уттары. Когда она просила Кришну защитить ее от двойственности этого мира и защитить ее ребенка. Она чистая преданная, молится о защите ребенка. Он тоже преданный, чистый. То есть она здесь молится как мать за своего ребенка или как преданная за другого преданного, или как мать и преданная. И как нам молиться за других преданных, какими словами, когда им нужна помощь? Спасибо. Мы уже говорили об этом с вами на других лекциях. Можно еще раз озвучить эти молитвы за другого. Спасибо. Hare Krishna, all glories to Srila Prabhupada, Guru Maharaj and devotees, please accept my humble obeisances. Today it was said that Krishna protects his devotees by himself. And I wanted to clarify the verses from the first canto. Матаджи, это стихи из первой, глава первая, да, глава восьмая, стих девятый, это вы имеете в виду? Первая глава, первая песня, восьмая глава, девятый стих. I wanted to clarify the verses from the first canto. Eight chapter verse number 9 and etc. and further verses about the situation of Uttara when she asks Krishna to protect her from the duality of this world and protect her child. She is a pure devotee praying for the protection of the child. He is also a pure devotee. So is she praying as a mother for her child, or as a devotee for another devotee, or as a mother and a devotee at the same time? And how do we pray for other devotees? In what words, so when they need, what words we need to use when they need our help? Thank you. We already talked about this and in the previous lectures, but can you just tell us about all these things once again? Okay, so Uttara is praying to Krishna to protect the child in her womb because she knows he's a devotee and she knows that he's the only devotee to continue the line of the kings. И утро молится о ребенке, поскольку она знает, что это преданный, и он единственный преданный в династии царей. So you could say she's praying to protect the child who's a devotee. You could also say out of some motherly affection is there, that she wants the child to live. She's not concerned about her own body. She's just concerned about the child. И здесь мы можем сказать, что она молится о ребенке как о преданном, но также здесь присутствуют и материнские чувства, то есть она не заботится не о себе, а она заботится о ребенке в своем чреве.
We do see sometimes mothers like that, the mother will sacrifice her life for the child. Иногда мы видим, что матери ведут себя подобным образом, они отдают жизнь за своих детей. So I would think both aspects are there, that both in the sense of being the mother of the child, she wants to see the child protected, and also because the child is a devotee, she wants the child to be protected. И я думаю, что здесь присутствуют два аспекта, то есть она хочет защитить ребенка как мать и хочет защитить ребенка как преданного. And she appeals to Lord Krishna to come to protect the child. И она молится Господу Кришне прийти и защитить ребенка. So how should we pray to the Lord? Generally, we want to follow the examples given to us by the other great devotees. И как мы должны молиться? Обычно мы должны следовать примеру, который нам дают другие великие преданные. We can pray to the Lord simply by chanting His holy name. Мы можем молиться Господу, просто воспевая Его святое имя. Right, the chanting of the Maha Mantra is a prayer to the Lord. O Supreme Lord, O Supreme Energy of the Lord Hari, please engage me in your service. Please accept me. Please give me the strength to serve you. И мы, Маха Мантра является молитвой Господу. Мы молим Господа, о Господь Кришна, о энергия Господа Кришны, Хари, пожалуйста, позволь мне служить Тебе, дай мне для этого сил. We can also pray like Queen Kunti. Мы также можем молиться, как это делала царица Кунти. Queen Kunti is praying to Krishna. She's not really asking for anything. She just simply wants to express her gratitude to Lord Krishna. И Кунти молится на самом деле в своих молитвах, не просит Кришну о чем-либо, она просто выражает ему свою благодарность. So Queen Kunti's prayers are instructive to us. You know, she says, let all these calamities happen again and again, because by these calamities I'm able to remember you easily more again and again. И царица Кунти молит о том, пусть эти бедствия приходят снова и снова, поскольку благодаря им я могу помнить о тебе снова и снова. And by remembering you, I know I'll never see birth and death again. И благодаря тому, что я помню о тебе, я знаю, что я никогда не увижу снова рождения и смерти. But that's not the problem for Kunti. She's concerned that she has to get liberation. She simply wants to remember Krishna. Но это не было проблемой для Кунти. Она получила освобождение, но она просто хотела помнить о Кришне. We see also prayers like Arjuna in the Bhagavad Gita. Praying to Krishna. Также Арджуна в Бхагавад-гите молится Кришне. The 11th chapter, when Arjuna sees the universal form, then he offers prayers to Krishna. В 11 главе, где Арджуна созерцает вселенскую форму Господу, он также возносит ему свои молитвы. Earlier than that, also after Krishna has spoken the Chatur Shloki of the Bhagavad Gita, the four essential verses of the Bhagavad Gita, then Arjuna offered prayers to Krishna, and he describes Krishna that you're the supreme Brahman, you're the supreme abode, and all the great sages like Asita, Devala, and Vyasa, they declared this of you, and now I am seeing it for myself. И несколько ранее, когда
Кришна произносит эту известную четвуршлоку Бхагавадгиты, Арджуна также молится Кришне, ты высший Брахман, и все великие мудрецы также поклоняются тебе. So Arjuna never actually prays to Krishna for protection. He just offers prayers glorifying Krishna. И на самом деле Арджуна никогда не молится, не молит Кришне о защите, он всегда возносит свои молитвы, прославляя Господа. Gajendra, he prays for protection. Gajendra молил о защите. But then after he got protection, then he regretted that he'd prayed for protection. Но после того, как он получил эту защиту, он очень сожалел о том, что он молился именно об этом. He thought, "Now I'm still in this elephant body. I want to get free of this dumb body." И он думал, но я все еще нахожусь в этом теле плана, я хочу от него освободиться. Lord Chaitanya was in the forest. Going through the forest, and he was chanting prayers to. He was chanting, Krishna, Krishna, Rakshama, Krishna, Krishna, Pahimam. He was chanting the names of Lord Krishna, and he was saying, "Protect me, deliver me." И когда Господь Чайтанья шел через лес, он воспевал эти имена Господа, и которые гласят о том, что Кришна, пожалуйста, защити меня. So Lord Chaitanya is Krishna himself, but he was showing us also to take the shelter of the holy name of Krishna, and if we need protection, we can also pray to Krishna to protect us. И хотя Господь Чайтанья был самим Господом Кришной, но тем не менее Он учит нас, как, что мы можем молиться Господу о защите. Если нам действительно нужна защита, то мы можем молить Господа об этом. So if you pray to Krishna in a life-threatening situation, then it's not against pure devotional service. Таким образом, если вы молите Кришну в какой-то ситуации, которой где ваша жизнь висит на волоске, то это не является препятствием для чистой преданности. But if you're praying to Krishna every day to protect you, then that's not pure devotion. Но если вы каждый день молите Кришну о том, чтобы он защитил вас, то это не чистая преданность. Devotee is surrendered to Krishna. Преданный предается Кришне. We were hearing today how we have to be like a sold out animal to Krishna. И сегодня мы как раз слушали о том, что мы должны быть как животное, которое продали, полностью предаться Кришне. So even though the owner may come with a big knife to cut, what can the animal do? И даже если владелец придёт с большим ножом, чтобы убить животное, что животное может сделать? So even you may kill me, you may handle me roughly, you just have to surrender. И даже если ты захочешь убить меня, если ты жестоко обходишься со мной, что я могу сделать? Я предаюсь. You think these are reactions due to my past sinful activities. И мы думаем, что это все реакции за мои прошлые греховные поступки. Okay. Next question. Yeah. Матаджи, вы хотели еще один вопрос задать? Спасибо, Гуру Махарадж. Спасибо, Елена Матаджи. Еще один вопрос. Гуру Махарадж, примите мои поклоны смиренные. Он может быть наивным, этот вопрос глупым, простите. Рагануга, она может приходить постепенно? Как постепенно проявлять себя в жизни преданного, но она начинает проявляться с уровня нишки или асакти. Ну, что-то много раз пишу. Ну, в общем, она проявляется с нишки и асакти, и дальше. А с уровня анатхамилити могут быть уже ее признаки? Спасибо.
It's a question about Raganuga. Can it come to us gradually? How does it gradually manifest itself in the life of a devotee? It begins to manifest itself from the level of Nishtka or Asakti. And from the level of Anartha Nivritti, could it sense already be there? Thank you. No. On the level of Anartha Nivritti, it's not going to be there. Нет, на уровне Анартха Нивритти она не проявляется. One has to be freed with Anartha Nivritti before one can go on to Raganuga Bhakti. И человек должен пройти этот уровень Анартха Нивритти, прежде чем подойти к Рагануга Бхакти. Asakti definitely is better if you have come to the level of Asakti. Конечно, лучше, если вы подниметесь на уровень Асакти. So to come to that level, we have to focus more on hearing and chanting. И чтобы выйти на этот уровень, мы должны больше сконцентрироваться на слушании и воспевании. And there has to be natural attraction for engagement in devotional service. И должна быть естественная привязанность к преданному служению. Gradually one should be attracted to a particular devotee in Krishna's pastimes. И постепенно человек должен привязаться к какому-то определенному преданному в играх Кришны. And one should become absorbed in hearing about that particular devotee and his dealings with Krishna. И человек должен быть поглощен слушанием от какого-то определенного преданного о Кришне и его деяниях. Еще можно там вопрос на уточнение? Да, пожалуйста. Гуру Махарадж, спасибо. Вот тоже часто думаю о том, что нужно привязаться к какому-то спутнику Кришны. Мы сейчас часто с Матаджами тоже слушаем майпурские лекции, и там тоже про это говорят, что нужно привязаться. Но это должно произойти спонтанно. Я тоже помню, вас спрашивала уже этот вопрос. И все равно медитируешь, думаешь, что-то нет привязки, это само должно прийти, или нам нужно больше читать нектар преданности? Спасибо. I often just think about that you said recently about how to become attached to the companion of Krishna and how to do this. To read more the nectar of devotion or what else? Yes, you have to read Srimad Bhagavatam, you have to read Nectar of Devotion, you have to read the writings of the Acharyas. Да, вы должны читать Шримад Бхагаватам, Нектар преданности, то, что писали Ачарьи. Prabhupada said he has given us everything we need. You can get you have to read Prabhupada's books very carefully, Krishna book. И Шрила Прабхупада говорил, что он дал нам все, что необходимо, и вы можете просто внимательно читать книги Шрилы Прабхупады, книгу о Кришне. Then Chaitanya Charitamrita and also Nectar of Devotion. Читание Чаритамриту, Нектар преданности. You have to read very carefully. Читать их очень внимательно. А если, например, можно вопрос? Проявляется привязанность не именно с преданным, со Вриндавана, а вот которые пришли в качестве Госвами, например, Ракханутха Дас Госвами. То есть это неправильная привязанность? Ну, есть какое-то чувство к нему. Это правильно или нет? And if there is no attraction to the devotees from Vrindavan, but there is attraction to one of the Gosvamis, is it right? Is it proper attraction? Is it good? Yes, you can follow in the footsteps of the Gosvamis. Yeah.
Да, вы можете идти по стопам Госвами. Ну, это может быть такая внутренняя привязанность, да, медитация, думать о нем. А внешне это потом должно тоже проявиться в жизни. It can be just internal meditation, just thinking about him, and when they're just gradually it will manifest outside. No, if you're actually following a Goswami, if you're thinking of a Goswami, it means you will also do like they do. You would also chant constantly, very regularly, in a very regulated fashion, and you'll engage in all the different activities of devotional service as they did. They would minimize their eating and sleeping, and they were very much absorbed in hearing the topics of Krishna and the association of devotees. И нет, то есть вы когда погружаете свой ум в размышления о них, и затем вы постепенно начинаете действовать так же, как они, начинаете повторять больше, размышляя о Кришне, начинаете слушать больше тем, связанных с Кришной, и тем, связанных с Его преданными, погружаете свой ум туда. И можете также, допустим, действовать так же, как они, допустим, меньше есть или еще что-то, то есть идти по их стопам. So you can study the song, the Goswami Astakam, and you read about the activities of the Goswamis. То есть вы можете изучить эту песню Госвами Аштакам и исследовать, и изучить деятельность Госвами. And then you follow the examples, just as the Goswamis did, you also try to do like they were doing. И затем пытаться делать то же самое, что делали Госвами. They were always meek and humble. Они всегда были смиренны, очень смиренны. And they were always anxious, when is Krishna coming, where is Krishna? И они всегда искали, где же Кришна. Они всегда искали Кришну. They were feeling the separation from Krishna. Они чувствовали эту разлуку с Кришной. And they were constantly chanting and bowing down, and they were very, very renounced from all sense gratification. И они постоянно воспевали и падали в поклонах, и они были очень отречены от всяческих чувственных наслаждений. Окей. Харе Кришна. Харе Кришна. Спасибо. Next question. Харе Кришна, Гуру Махараджа, дорогие преданные, можно ли считать проповедника чистым, если он строго следует шастрам Шрили Прабхупаде, но у него не хватает смирения и нет сострадания к людям? Спасибо. Hare Krishna, Guru Maharaj and dear devotees, may a preacher be considered pure if he strictly follows the Shastras and Srila Prabhupada, but he just lacks humility and has no compassion for people. Thank you. Well, he's following the Shastra, and he knows the Shastra, but he's not humble. And he's not compassionate, so he needs to get, he needs more time, he needs to have, if he continues to follow the Shastra, continues to study the Shastra and to follow the Shastra, gradually he will develop better qualities. То есть, если человек следует шастрам, но при этом не обладает смирением и состраданием к людям, то ему просто нужно продолжать действовать в соответствии с шастрами, и тогда он постепенно разовьет недостающие качества, разовьет лучшие качества. Just like a mango fruit may not be ripe, it may be green and very hard, but if you leave it long enough, gradually it will become ripe. Это подобно плоду манго. Если
он не зрел, то он зеленый, твердый, но если вы его подержите какое-то время, то тогда он становится спелым и мягким. So in a similar manner, this person is a devotee. He has faith in the Shastra, he studied the Shastra, but he's not humble and he's not compassionate. So with some good association, with the association of a more senior devotee, he can develop these qualities. И если человек имеет веру в шастры, но при этом не имеет смирения и сострадания, то общаясь с более возвышенными преданными, со старшими преданными, он постепенно разовьет эти качества. So we have to be tolerant, we have to be patient, we have to encourage everyone. It's good somebody knows the shastra. And we hope they will go on gradually and develop better qualities. И поэтому мы должны проявлять терпение, мы должны просто воодушевлять этих людей, те, кто воодушевлен шастрами, просто ждать, и со временем они проявят хорошие качества, просто воодушевлять их. So they have some knowledge, they have not got the application of the knowledge yet. И у них уже есть знания, но они еще не получили, на практике не закрепили их. So they need to have association with senior devotees. Поэтому им нужно общение со старшими преданными. They need to develop their Krishna consciousness. И тогда они разовьют свое сознание Кришны. They shouldn't think because they know everything that they've understood everything. Они не должны думать, что если они все знают, они все, то они все понимают. They may know a lot, but they're not applying it, they're not using it. Они могут знать много, но они могут не применять это. So they need more time. То есть им нужно больше времени. So we should offer respects to them. И таким образом мы выражаем им свое почтение. Because they are a devotee, they are chanting the holy name. Так поскольку они преданные, они воспевают святое имя. So we respect them within the mind. И мы уважаем их в своем уме. But we may not get too very, we don't want to get very close to them. Но мы не хотим слишком быть близкими к ним. Yeah. Okay. Next question. Yeah. Матаджи, Елена, Дмитриева, вы хотели задать вопрос? Да. Хари Кришна, дорогие преданные, Гуру Махарадж, примите, пожалуйста, мои поклоны. Вопрос первый. Вы сказали, что очень важно следовать правилам и предписаниям. Как быть, если сложно дома соблюдать чистоту? Нужно, чтобы кто-то вдохновлял. Когда преданные приходят в гости, то все получается. Но каждый день преданных не могу приглашать, только раз в неделю. Как еще можно улучшить стандарты чистоты дома, Гуру Махарадж? Спасибо. Hare Krishna, Guru Maharaj, and dear devotees, please accept my humble obeisances. I have two questions, and the first one is, you said that it's very important to follow the rules and regulations. What to do if it's difficult to keep the house clean? You need someone to inspire you. When devotees come to visit my house, everything works out, but I can't invite devotees every day, only once a week. How else can I improve the standards of cleanliness at my home, Guru Maharaj? Well, you have to become more determined to clean the home. You have to understand cleanliness is an important part of devotional service. Вы должны
определять для себя, что такое чистота. То есть вы должны понимать, что чистота — это очень важная часть преданного служения. Шрила Прабхупада would sometimes say, cleanliness is next to godliness. И Шрила Прабхупада часто говорил, что чистота стоит рядом с божественностью. And a brahmana cannot a brahmana when he contacts a dirty place, he must clean it. He cannot leave it dirty. И брахман не может жить в грязном месте. Он всегда он не может жить в нечистом месте. So you really have to train your own mind that you want to keep the house clean. You have to make a habit to clean, that you make a program, a regular program, certain time every day where you do the cleaning. И если вы хотите содержать свой дом в чистоте, то у вас каждый день должна быть какая-то программа, которая позволит вам каждый день убирать, мыть свой дом. Devotees may only come to your home once a week, but Krishna is always in your home every day. Возможно, преданные приходят к вам лишь раз в неделю, но Кришна в вашем доме каждый день. So you should clean the home for Krishna. Таким образом, вы должны мыть дом для Кришны. You should think Krishna and your spiritual teacher, they're there in your home, they're residing there, and you have to clean the home for them. И вы должны думать, что Кришна и ваш духовный учитель постоянно находится, живут у вас дома, и поэтому вы должны мыть дом. It's really just training the mind. You have to become determined that you're going to do this. И это просто тренировка ума, и вы должны просто решиться быть решительным в этом действии, быть решительной в этом действии. Okay. Следующий вопрос, Матаджи. Ага, спасибо большое. Второй вопрос такой. На прошлой неделе к нам приезжал проповедник Вальмики Прабу. Я очень вдохновилась, ходила на Санкиртану. И в момент распространения книг мне приходилось предаваться Кришне, просить его, чтобы он помог, послал Дживу. И Кришна все устраивал. Это чудо. Но я не афит. Что было тогда на Санкиртане? Кришна вел меня изнутри, но это же явно не мой уровень. Как мне к этому правильно относиться? Спасибо. Last week Valmiki Prabhu preacher came to our city, and I was very inspired. I went to Sankirtana with him, and at the time of distributing the books, I had to surrender to Krishna, asked him to help to send Jiva to me, and Krishna arranged everything, and it was a miracle. But I'm a neophyte. What was it then on Sankirtana? Krishna was leading me, but this is clearly not my level. How should I do this correctly? Thank you. Well, Sankirtan is for everyone, not just for some people. И Санкиртана она для всех, не для избранных, не для некоторых людей. Prabhupada wanted everyone in the Krishna consciousness movement to get some experience doing Sankirtan. И Шрила Прабхупада хотел, чтобы в нашем движении все имели опыт Санкиртаны. So you say it was not your level, but that's what you're thinking in your mind. Actually, your spiritual level is to be a servant of Krishna. Да, вы в своем уме, вы думали, что это не ваш уровень, но это лишь то, что было в вашем уме. На самом деле вы слуга Кришны. Service to Krishna begins with chanting the holy name and giving the holy name to others.
А служение Кришне начинается с воспевания святого имени и в том, из того, чтобы давать это святое имя другим. So if you're doing sankirtan, you're performing the highest welfare activity. И таким образом, если вы занимаетесь санкиртаной, то вы занимаетесь высшей деятельностью. You should be convinced that there's no better engagement for you than taking part in the sankirtan. И таким образом вы должны быть убеждены, что нет ничего лучше, чем принимать участие в санкиртане для вас. We're not saying you have to do sankirtan all every day, all day, but right, you should take part whenever you get the opportunity. You should join the sankirtan. Это мы не говорим, что вы должны заниматься санкиртаной каждый день, просто когда у вас есть возможность, вы должны принимать в этом участие. And you should always be thinking in your mind how relishable it was to do sankirtan. It got you to surrender, it got you to give up your material attachments, and it was very purifying experience for you. И вы всегда должны думать о том, насколько это надежно действует для вас, насколько вы предаетесь в этой деятельности, сколько блага она вам несет. So you should continue whenever you get the opportunity. You should be anxious to join the sankirtan. Таким образом, вы должны продолжать, и когда у вас появляется такая возможность, вы должны всем сердцем желать идти на санкиртану. Sankirtan may be chanting and dancing, and may also be book distribution. Санкиртана — это может быть воспевание и танцы, а может быть распространение книг. What sankirtan did she do? She just distributed books. Distributed books. Okay. И харинама тоже. Харинама and харинам too. Okay. Were you selling the books? Где вы продавали книги? На улице подходила к людям и давала книги, а люди давали пожертвования. In the streets, just give books to the people, and they just give me some money. I give them books. Okay, they give some money. Yeah. You're not giving free. То есть не бесплатно раздавали, да? Ну вот нет, как вот меня научили старшие преданные, как нужно проводить. И так я и делала. No, just as senior devotees taught me, so I did like this. Okay, very good. Хорошо. Sometimes you chant, sometimes you dance, and sometimes you distribute books. Иногда вы танцуете, иногда воспеваете, иногда распространяете книги. Sankirtan means glorifying the Lord. So somehow or other, use your body, mind, words for the glorification of the Lord. И санкиртана — это прославление Господа, поэтому используйте свое тело, ум в прославлении Бога. There are many different ways you can perform sankirtan. Your service in the temple can also be sankirtan. Есть много различных способов санкиртаны. Когда вы, допустим, служите в храме, это тоже может быть санкиртаной. Continue to think how to glorify Krishna, how to serve Krishna. Просто продолжайте думать, как вы можете прославить Кришну, как вы можете служить ему. Cleaning the temple is also part of sankirtan. И уборка в храме — это тоже часть санкиртаны. Preparing nice prasadam for distribution for the devotees is also sankirtan. И приготовление замечательного прасада на распространение преданным — это тоже часть санкиртаны. All right. Я хотела уточнить, можно Татьяна Матаджи кое-что спросить?
Вы знаете, вот на Санкиртане как-то получается чувствовать вот именно Господа, что Он ведет. Но вот у меня есть другие, допустим, виды служения, когда я дома предлагаю пищу Господу, но я это плохо делаю. Вот. Я хотела спросить, может же быть такое, что вот у преданного не все идеально получается? Что вот он может, допустим, ну, ходить на харинаму, там пытаться книги распространять, а вот, допустим, с предложением для пищи, ой, с предложением Богу, ну, я могу просто, знаете, вот поставить на алтарь, там, прочитать и тут же снять, ну, потому что кушать хочется. Вот я хотела спросить, это вот плохо, что с одной стороны ты вроде как думаешь, да, как послужить, и идешь на улицу, а с другой стороны дома вот ты вот так вот не можешь толком предложить. Понятно, да, вопрос мой? И вопрос-то, что делать или как бы почему так происходит? То есть... Я хотела спросить вот, ну, мнение Гуру Махараджа. То есть вот, или мне нужно как-то работать над тем, чтобы везде у меня все было вот как надо? Или я могу где-то вот быть лучше в каком-то виде служения? Вообще допускается такое? Или вот мы должны для Кришны все прям стараться делать? Ну, наверное, он так скажет, что все нужно делать. Ну, в общем, вопрос, да, наверное, что делать? Как-то улучшать мне эту сторону? The question is, when I just go to Sankirtan, I feel that Krishna is leading me. But, for example, when I do something at home, some service for him at home, for example, when I just offer food for him, I do it not so good. For example, I can just put the plate with food on the altar and just take it back in a minute or just in a second, because I just want to eat very much. I know it's not very good, but it's like this. So is it possible when you just feel inspiration and do something very good in one area and do something not so good in the other area of service to Krishna, or what to do in such a situation, or I should try to do my best in all areas of service to Krishna? What do you think, Guru Maharaj? Yes, you have to try to control your mind and senses. You have to be more regulative in making these offerings to Krishna. Now, some special occasion may be there where you're really, really overwhelmed by hunger and you can't wait even one moment, and you just put the food on the altar and then take it off. But at least you should do some kind of chanting before you take the food off. Да, вы должны стараться делать как можно лучше, да и, конечно, усовершенствовать свое предложение Кришне пищи на алтаре. И, но если вы очень-очень голодны, что даже не можете там вот и секунду вытерпеть, то, конечно, вы можете поставить и тут же снять, но тем не менее, даже здесь должно быть хотя бы какое, ну, воспевание хотя бы немножко. Of course, you're at home, so you have your own standards. And it's good in a sense that you offered the food, you put it on the altar, you offered it to Krishna, so you respected him as the proprietor. И, конечно, дома у вас могут быть какие-то свои собственные стандарты. Если вы предлагаете пищу Господу, это, конечно, уже ставите перед ним блюдо на алтарь. Это уже хорошо, то есть вы признаете его как своего господина. You could have offered it a little longer. Вы можете предлагать пищу немного дольше. But it was good you respected Krishna for some moment of a time. You understood this is Krishna's mercy. Но тем не менее хорошо, что вы предлагаете дома еду, и вы понимаете, что это милость Кришны. So you keep thinking how you can improve. Krishna is telling you in the heart,
that actually you could have offered prayers, you could have taken just a little longer, you know, 1 minute rather than 1 second, a little longer. И просто подумайте над этим, и Кришна даст вам ответ из вашего сердца, просто попытайтесь делать, допустим, предложение Кришне пищи немного дольше, вознесите какие-то молитвы, например, предложить в течение минуты гораздо лучше, чем предлагать в течение секунды. But you're doing good. You're thinking about things. Krishna's telling you from the heart how you can improve what you need to do. Но тем не менее вы поступаете хорошо, вы все замечательно делаете, и в какой-то момент Кришна подскажет вам из сердца, как вам поступить, чтобы улучшить ваше служение. So keep thinking and praying to Krishna. Krishna will guide you. Certainly, when you make your offerings, you can also chant the Maha Mantra. И просто продолжайте об этом размышлять, и Кришна, несомненно, будет вести вас. И, конечно же, когда вы, допустим, что-то предлагаете, вы можете повторять Харе Кришна. It doesn't have to be a long offering. То есть это не обязательно должно быть просто предложение, как само по себе. Yeah, you're at home, you can have your own standard. Вы дома, и вы можете иметь свои собственные стандарты. But the main thing is to invite Krishna. Ask Krishna, please come, take your food. Но главная вещь — это пригласить Кришну. Пожалуйста, Кришна, приди и прими свою пищу. Okay. Next question? Yeah. Следующий вопрос Матаджи Лена Миронова вы хотели задать. Спасибо, господин Матаджи. Харе Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные, примите, пожалуйста, мои поклоны. Моих детей в младенческом возрасте окрестили христианской традицией. Ну, конечно, их никто не спрашивает, окрестить их или нет. И сейчас уже взрослые, они говорят, что это было неправильно и эгоистично со стороны родителей, окрестить их без их согласия. Ну, здесь я, конечно, с ними полностью согласна. Но теперь у меня такой вопрос. Могу ли я просить Бога вести моих детей по пути преданного служения, пока они такого желания не проявляют? И неизвестно, появится ли оно когда-нибудь. И не будет это моим эгоизмом, действием против желания детей. И что вообще я могу просить у Господа для детей, которые не являются преданными, и как я могу это делать? Спасибо. Харе Кришна, Гуру Махарадж, and the devotees, please accept my humble obeisances. My children, when they were very small, they were just christened, or just baptized in Christian tradition. Now they're adults, and they say that it was wrong and selfish of their parents to do this. For them, without their consent, without their permission, and I agree with them on this. But now I have a dilemma. May I ask God to guide my children on the path of devotional service, as long as they do not show such desire? Wouldn't that be my selfishness acting against the children's wishes? And what? May I ask of the Lord for children to just for children when they are not devotees? Well, the point is that we don't give children so much independence. Children means to do what they're told. Мы не даем детям такого рода независимости, они должны делать то, что им говорят. And usually up to the age of 15 the child is not given independence. И до 15 лет детям не дают независимости. Now after the age of 15 then okay, the child is more adult and can be given more freedom.
if they can go and they can take a job, they can support themselves. И после этого возраста они становятся уже взрослыми, более взрослыми, и обретают больше свободы, они там могут пойти на работу. But the child, they don't, if the parents brought the child up to be devotees, I think the children are very fortunate. Но если родители вовлекают детей в то, чтобы они стали преданными, я думаю, что такие дети очень удачливы. Once they get to a certain age, when they're going to, you know, over 15, they're grown up a bit, they're more independent, then okay, then they have freedom to choose what they want to do. But while they're young, they should follow what they're told. Да, когда им становится лет 15, у них больше свободы выбирать то, что они действительно хотят, но пока они маленькие, они должны делать то, что им говорят. We don't just let children do whatever they want. That is not, and that is not the standard anywhere in the world. Мы не позволяем детям делать все, что им заблагорассудится. Такого стандарта нет нигде в мире. Just like children may say, I don't want to go to school. They may say, I don't want to go to school. I don't want to get education. But that's not allowed. They have to go. Допустим, дети могут говорить, ну я не хочу уходить в школу, я не хочу получать образование, но мы не позволяем им такого делать. The child may say, I want to go out all night, and I'm going to go out and smoke and drink, and they're going to take money from the parents and go out and do these things? Если, допустим, ребенок скажет, ну я хочу пойти куда-то на улицу и там выпить, закурить, и откуда они возьмут деньги у родителей, все эти вещи. It's the duty of the parents to try their best to give Krishna consciousness to their children. И поэтому обязанность родителей постараться настолько, насколько это возможно, чтобы дать своим детям сознание Кришны. Once the child is grown up, then they can decide for themselves if they want to be Krishna conscious. И когда дети вырастают, они уже могут решать сами, хотят ли они быть сознанием Кришны. But the main thing is, while they're children, they're dependent on the parents, and it's the duty of the parents to try their best to give them Krishna consciousness. Но пока они все еще дети, они полностью зависят от родителей, и родители должны сделать все возможное, чтобы привить своим детям сознание Кришны. We know today there are many children. They were brought up to be devotees. When they grow up a bit, they decide they don't want to be devotee. Okay, that's their freedom. They can do that. И мы знаем, что, допустим, сейчас многие дети, которых растили в преданности, когда они выросли, они отошли от этого. Хорошо, это их выбор. But the parents try their best to for the spiritual benefit of the child. Но тем не менее родители сделали все возможное ради того, чтобы их дети получили духовное благо. We can pray to Krishna for their well-being, but ultimately they have independence, they have their own free will. И мы можем молиться Кришне о их независимости, но тем не менее у них есть своя свобода воли. But if they're not going to, if they're going to engage in all kinds of sinful activities, the parents don't want to support the child. Но если дети совершают различные греховные вещи, то родители их в этом не поддерживают. It's not the duty of the parents to support the sinful activities of their children. В обязанности родителей не входит поддержка греховных действий их детей. Okay.
Yes. Next question. Yes. Следующий вопрос из чата. Харе Кришна, Ваше Святейшество, что ждет того, кто пришел в общество преданных, но не имеет цели на духовном пути, делает то, что говорят старшие, но не больше. Чей энтузиазм угас, так сказать, заелся? Харе Кришна, Your Holiness, what's waiting for one who has come to the society of devotees but doesn't have a goal on spiritual path? And he does what senior devotees say, but no more. Александр Прабу, вы имели в виду, вот чей энтузиазм угас, энтузиазм того, кто пришел в общество преданных, или энтузиазм старших преданных угас? Тут непонятно. Александр Прабу. Харе Кришна, со старшими все в порядке. То есть преданный, который... у которого энтузиазм угас. То есть, was waiting for one who has come to the society of devotees, but he doesn't have a goal on the spiritual path, and he does only what the senior devotees say, but he doesn't have enthusiasm. Well, he has to continue associating, and gradually, if he's hearing carefully, gradually he will develop the goal and he will develop more enthusiasm. Нужно просто продолжать общаться, и постепенно его энтузиазм все-таки начнет расти. It's going to take some time. The main thing is that he is attracted to devotees and he likes to be in association of devotees. И если ему нравится общаться с преданными, это просто займет какое-то время. So he should continue like that, continue to associate, and gradually he may become purified and develop more enthusiasm. И ему нужно просто продолжать общаться, и постепенно он очистится и разовьет больше энтузиазма. It's going to take some time. Это займет какое-то время. But he's on the path. He's begun. Но тем не менее, вы на пути, вы начали. So he has to be patient. То есть такой человек должен быть просто терпелив. He should consider himself very fortunate to have the association of devotees. И такой человек должен считать себя очень удачливым, поскольку у него есть общение с преданными. Gradually the other things will come. И постепенно это все придет. Можно уточнить? Да, пожалуйста. Ну, я должен быть терпелив к своей лени. I need to be patient in my laziness. Well, you have to be patient about getting the higher things, like the understanding what is the goal. Вы должны быть терпеливы в понимании каких-то высших вещей, в понимании цели. To actually develop the mood of pure devotion is going to take some time. И чтобы обрести умонастроение чистой преданности, требуется некоторое время. But the main thing is to continue to participate. Ну, самое главное — это просто продолжать принимать во всем этом участие. And if you're participating and you have good association, then by the good association you will develop these other qualities like enthusiasm. И нужно просто продолжать этим заниматься и продолжать общаться, и постепенно вы просто разовьете такие качества, такие как энтузиазм.
Enthusiasm is contagious. If somebody else is having enthusiasm and you're with them, you will also be affected. И энтузиазм, он передается. Если кто-то действует в энтузиазме, то вы обязательно попадете под его влияние. Можно уточнить? Да. Общаться — это значит совместно служить с этим преданным или служить этим преданным? What do you mean just by saying need to associate? You mean that I need to serve with these devotees or to serve to these devotees? Both. Serve with them. Sometimes you may serve to them, sometimes, but mainly you can serve with them. И то, и другое. То есть иногда вы можете служить им, иногда вы можете служить рядом с ними. Whatever the situation. А тут еще одна проблема. Когда служишь этим старшим преданным, то возникает такая гордость, что вот этим я служу с удовольствием, они старшие преданные. А вот эти вот преданные, ну, они такие, как я, и уже им можно и не служить, лучше я вот. То есть еще такая проблема тоже возникает. When you serve to the devotees, there just there is another problem. When I serve to the senior devotee, I understand, I just begin to be proud. Oh, they're senior, I want to serve them, I don't want to serve such kind of devotees as myself, equal to that, who are equal to me. I want to serve only to the senior devotees. Well, that's expected. That's the proper mood. No, it is. You mean that's the proper mood to serve senior devotees, and it's okay that we don't serve to the equal devotees, equal to us. Well, in Nectar of Instruction, Rupa Goswami describes how we relate to different devotees. И в Нектаре наставлений Рупа Госвами описывает, как мы связаны, как мы взаимодействуем с различными преданными. So some devotees, they're chanting the holy name, we respect them in the mind. И тех преданных, которые воспевают святое имя, мы выражаем им почтение в своем уме. And other devotees, they're worshipping the deity, they're engaged in devotional service, deity worship. So we offer obeisances to them. А тем преданным, которые занимаются служением божествам, мы выражаем им свое почтение. And some other devotee, he's fixed in devotional service, and he never criticizes anybody, and he's very enthusiastic. So we associate with this person, and we want to get the association. И мы хотим получить общение тех преданных, которые очень строги в своем преданном служении. Они никогда никого не критикуют. So the point is, devotee is not all the devotees are the same. There are different levels of devotees, and we have to know how to associate with different levels of devotees. И то есть смысл в том, что существуют различные уровни преданных, и мы должны понимать, как взаимодействовать с каждым из них. And so there's nothing wrong with wanting to associate with more senior devotees. Поэтому нет ничего плохого в том, что человек хочет общаться со старшими преданными. And if you get that opportunity, then we're very fortunate. И если у вас есть такая возможность, тогда вы очень удачливы. Hare Krishna. Спасибо. Hare Krishna. Thank you very much, Hare Krishna. Okay. So can we stop here? Здесь мы сегодня остановимся. Yeah? No more questions in the chat. Okay, so we'll stop here. Thank you, Tatyana. Thank all the devotees for listening and for their questions.
Всем преданным большое спасибо за то, что слушали, задавали вопросы. So we wish everybody have a good week in Krishna consciousness. Всем желаю хорошей недели в сознании Кришны. Keep healthy, stay safe. Пожалуйста, будьте здоровы, берегите себя. Шрила Прабхупад ки джай. Джай. Гор Бхакти Вриндаван. Джай. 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 Хари Кришна. Хари Кришна Бхакти.